Такое впервые. Да, роботы стали ломаться. Это, по-моему, 15-й. 15-й. Буфет сегодня тоже дурил. Да, и лифт тоже. Дверь каюты замыкает. Бывает, не выйдешь по 2 дня. Серьезно? Такого на этих кораблях не должно быть. На палубах по 16 таких техстанций. Вставляете? Данные синхронизируются. Ясно. Палуба 1 и 2, ваши 3 и 4. А я в отцах гибернации. Капсулы проверю.